Стук рулевой рейки. Как предотвратить и из-за чего может быть? Рейка может стучать по 3 основным причинам. Это стук в самой рейке внутри вала, это наконечники и тяги рулевые, а также еще есть рулевой кардан, он тоже может стучать. В отличие от рулевой рейки, которую можно отремонтировать, все остальные элементы нужно менять. А чтобы рейка прослужила дольше и остальные элементы тоже не выходили из строя, то нужно меньше ездить по ямам и следить за состоянием подвески. И еще очень важно следить за пыльниками рулевой рейки, потому что если они будут порваны, то туда будет попадать грязь и, соответственно, быстрее сломается ваша рейка. А починить это все в РВД Авто легко.